Чё, с днем рождения бухари, получается? Да не, ебать! У-у-у! Спасибо. В общем, в детстве занимался греблей, прикиньте. Ходил на греблю, пришел на первое занятие. А ребята, которые ходят подольше, постарше, ребята говорят: прикинь, чувак, у нашего тренера погоняло, прозвище Гусь. А я говорю: а почему Гусь? Они говорят: сходишь в баню, узнаешь. А это последнее, что я хочу услышать в 13 лет. Сходишь в баню. И у страха глаза велики, я начинаю придумывать всякие вещи. Он будет чипать всех. Или самое страшное, что я придумал, что мы будем ходить гуськом, конечно, голый, потому что, блядь, баня мужское заведение, там все голые. И он будет говорить: ниже, ниже, пока наши детские мошонки не начнут по кафелю. Хлюп, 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 хлюп. Ну вы же знаете, что реальность куда страшнее фантазий. Мы приходим в баню. Это нихуя не смешно. Я сижу. И что делает мой тренер? Он берет свой член, вот за крайнюю плоть, оттягивает и начинает водить по часовой стрелке вот так. И как будто бы ничего не происходит. Да, чувак. И вот я не знаю, куда смотрели другие тренера, дети, их родители, потому что я смотрел ровно ему в хуй. На меня это действовало как гипноз, блядь. И это гусь. Если вы думаете, это гусь, нет, это не гусь еще, потому что у него есть еще вторая фишка. Раз в 5 минут он делал так. И вот это гусь теперь. Вы понимаете, был бы у меня тогда телефон с камерой, этот бы гусь сухим из воды не вышел. Гусь, блядь! По мне это больше москвич. Знаете, старая машина, которая заводится вот так по часовой стрелке спереди. Она старая. Они еще детей со двора позвали голеньких подтолкнуть. Она старая, она. Время шло. И я 1,5 года назад переехал в Грузию. И я поселился на Ваке, на улице Кипшидзе. И каждый раз, когда мы с друзьями собирались домой, мы садились в такси, и нас водитель спрашивает: ребята, а куда вы едете? А я говорю: Кипшидзе. А он говорит: нихуя. Потому что правильно говорить Кипшидзе. Я говорю: извините, как правильно? Он говорит: Кипшидзе. Я говорю: Кипшидзе. Он говорит: н-н. Мой друг пробует. Говорит: Кипшидзе. Он говорит: нет. Третий мой друг пробует. Он говорит: нет, правильно. Вот есть такая буква. И мы все. И в какой-то момент я просто сижу в машине и говорю: блядь, тренер? Но нет, каждый раз, когда мы правильно попадали в эту букву, он говорил радостно, пиздец: да! И я подумал, а вдруг мы нащупали вместо точки G точку К, надавив на которую вы можете доставить удовольствие. Я боюсь говорить эту шутку. Поэтому я добавляю: я не из России. Это работает жестко. Потому что после Ваки я переехал на Авлабар, и там я поселился в таком маленьком, знаете, авлабарском дворике, итальянские дворики. И я каждое утро выхожу, как в кино, под музыку: гамарджоба туда. Мне: гамарджоба, Санек. Я выхожу: гамарджоба на рыбу. Рыба такая: гамарджоба, Санек. Вообще весь район мне гамарджоба. Я балдею, кроме одной бабуси. Она живет прямо напротив меня, прямо у окна. Я каждое утро выхожу, курю сигарету. Говорю: гамарджоба. Я говорю: гамарджоба. И так продолжалось 2 недели, пока однажды я не сказал: гамарджоба, я не из России. Она такая: ёб твою мать, сыночек. Что ж ты сразу-то не сказал? И вот мы, 2 человека, которые никогда не были в России, стоим и идеально договариваемся на русском языке. Магия. Оккупация.